Изгонит оксиданты, легкие очистит, снимет воспаление, иммунитет повысит. Еще одним существенным плюсом обладает. Про это его свойство никто пока не знает. Но открою тайну вам важную, друзья, что без цинка жить никак нельзя. Цинк имеет свойство бактерии и вирусы уничтожать, а еще поможет вам прыщи с лица убрать. Витамины D и C тоже всем помогут побыстрее обрести дыхание, свободу. Шиповник, алоэ и амла индийская, черная смородина и мака перуанская.